Вот наш камин. Обычные картонные коробки и пенопласт. 2 листа взяла, вот тут у мужа запас. Вот. Верхний я обрезала, а нижний, вот как был, вот таким я и взяла. Целым куском. Это дно у нас. Вот. Тут вот я нарезала. Будет, ну, вот так вот будет здесь. Вот. Короче, работы еще полно. Сейчас надо все эти коробки склеить. Думаю, малярной лентой. Вот. Потом надо будет вырезать кирпичики. Ну, короче, на данный момент пока вот так вот у меня вырисовывается. Начинаю делать кирпичики, вырезать, клеить. Немножечко кирпичиков уже у меня появилось. Вот они из обычного картона и на ПВАшечку. Вот. Присобачила. Вот. Вроде так неплохенько, красивенько получается. В принципе, ничего сложного. Здесь обклеила картоном и газеткой. А здесь не стала картона фигачить, просто газетку наклеила и все. Вот. Давай, что ли. Вот. Ничего так получилось. В общем, так вот. Уже здесь все картоном закрыла. В общем, вот. Красивенько, миленько. Давай. Вот. Ну, короче, вот такая красота получилась. Я так устала, у меня отваливаются ноги. Тут все нарезать, тут клей вон лежит. Устала очень. Что-то на клеевой пистолет, где не приклеилось. Там были острые углы, там нужно было клеевым пистолетом. Вот. А в основном на ПВА, на клей. В общем, вот. Остался предпоследний этап. Ну, последний этап перед покраской. Это салфеточками. Салфетки приклеить прям для прочности. И все, можно красить белый цвет. Купила краску вот такую водоэмульсионку фасадную. Да без разницы какая, как бы была бы, что водоэмульсионка, просто все. Вот. Ну, белую главное. Там это уже как вы хотите.
Качество краски, конечно, не очень, но все равно пойдет. Получилось, мне кажется, неплохо. К Новому году как бы это дополнение к украшению, имитация огня, украшенной гирляндой, вот, мишурой, вот, атмосфера праздника.